решили мы сегодня с семьей провести вот так вот выходной. Едем в лес, вешать птичкам кормушки. Уделили этому один день, сделали несколько кормушек, купили семечек и будем сегодня развешивать кормушки и посмотрим, какие прилетят птицы к нам. Приготовили мы с семьей со своей вот такие вот два вида кормушек. Других бутылок не было. Сделали из того, что было. Вот такие вот 1,5-литровые. Прорезали. Здесь оставили такие вот как бы крышечки, защиту от влаги. Конечно, да, в эту кормушку много корма не поместится. Ну, если через 3-4 дня в лес приходить досыпать и прогуливаться вместе с семьей, то можно досыпать. И вот такие вот две модели сделал. Вот прорезал такие вот два отверстия. И здесь оплавил горячим таким, чтобы, говорят, что типа птицы режут лапы. Ну, не знаю, ну на всякий случай оплавил. И вовнутрь ставил 1,5-литровую бутылку. Что хотел еще сказать, если будете делать такого вида кормушки, вот 2-литровая и 1,5-литровая внутри, то обязательно берите, чтобы 2-литровая была вот такая ровная. Вот с такой кормушкой, вот где бутылка такой формы, пришлось, конечно же, немного помучиться. А в такую становится без проблем. Ну и все. Снизу проделал небольшие отверстия. Опять же, если влага там соберется, чтобы она здесь стекала. Вот как снег попал, допустим, он потом растает, и влага отсюда уйдет через эти отверстия внизу. Птички будут клевать семечки, и они будут потихонечку высыпаться сюда. Ну что, все. Сейчас пойдем повесим и посмотрим вместе с вами, что получится. Буду надеяться, что птицы прилетят. Все, берем кормушки и отправляемся. Так, веточка вроде бы крепкая. Верх использовал вот из такой проволоки. Да, семечки нормально высыпаются. Вот такой вот красивый зимний лес. Я думаю, далеко не будем их друг от дружки разносить. А в такие кормушки вот смесь: перловка, пшено, высушенный такой вот батон и семечки.
Вот такая вот красота. Здесь хотел показать, ну, в интернете уйма различных роликов, как делать. Я вот так просто взял медную проволоку, проделал отверстие в крышечке и закрутил, и так вот ставил. Все просто, удобно и практично. Конечно, за исключением того, что маленькое количество кормов для птиц здесь помещается. А так, в целом неплохо. Вот загнул. Так-то, в принципе, кто эти кормушки может снять? Только двуногие. Да, пока птицы найдут кормушки. Может, их вообще нет в этом лесу. Все в деревню перелетели. Так, когда насыпаешь... О, охотники стреляют. Так, когда насыпаешь корм в кормушку, у нас на кухонном окне стоит кормушка, и мы насыпаем семечки туда, тоже пшено, высушенный батон такой, и прилетает довольно-таки много птиц. Съедают с такой скоростью. А тут что-то и тишина, пока не обнаружат это место. Сейчас с вами пойдем вон в ту сторону. Вот еще одна кормушечка. Пойти посмотри, да? Вот это красотища! Я надеюсь, друзья, вам хорошо видно. Какая-то красота! Вот это гриб. Его, если, допустим, срезать, вот так вот вырезать по контуру, изнутри это все убрать, вверх помыть, покрыть все лаком, внутри лаком, и вот, пожалуйста, готовая посудина такая под что-либо. Что гриб это довольно-таки крепкий. И размер его довольно-таки такой приличный. Дверь в сказочный мир, откройся. Сейчас соберем немного хвороста. В лесу довольно-таки все такое сырое. Все же попытаемся разжечь костер. И пожарим сало. То и так мало времени с семьей проводишь. То коп, то работа. Поэтому так вот решил провести сегодняшний день. Так-то накопать погода прекрасна. Ну, семье нужно внимание тоже уделять. Я думаю, меня в этом все поддержат. Так, пацаны, вы там хворост собираете какой-нибудь? Бабу лепите? Ну, лепите.
Ау. Вот если бы не было веток летом, то бы мы не жгли костер, да? Если бы не было веток? Ну да, без веток как мы разожгли, сынок? Ну тут же есть веток. Ветки есть, да. Такие огромные сосны. Вот это громадина какая. Взял с собой газету. Будем надеяться, что разгорится. Вся очень влажная. Так-то в розжиге костра и хорошо использовать еловые такие вот тоненькие веточки сухие. Так они быстро просыхают при розжиге костра и дают тепло и легче разжечь огонь. Вот разгорелся наш костер. Видите, дрова насквозь сухие, но все равно при правильном умении одна спичка и газета, и огонь готов. Сейчас угорится, подложим потолще дрова, я думаю, все будет хорошо. Рядом кормушки висят, вон видны, но вот что-то птичек не видать. Хотя вроде бы было слышно, как чирикали. Вообще дятел, снегирь. Щур, воробей, синица, ворона, свиристель, голубь, оползень. Вот, видишь? Видите, дорогие друзья, так-то не очень-то и много птиц, по сути, которые у нас зимуют. А подкармливать все равно надо их. А то и этого не станет на нашей земле, если не будем за ними ухаживать, а будем только все губить. Вот такого снеговика слепили мои сынишки. Рядом растет вот такая елка. И мы от нее сейчас вот таких вот кора вместе с смолой. Если разжигать огонь, тоже можно использовать. Вот, если какие-то были повреждения, елка выделяет такую вот смолу, которая заживляет ее раны.
Совсем уже щипать не будем ее. Мы же не варвары. Так, с большего что торчит. Чтобы не нанести вреда дереву. Ты без меня в лесу хватит. Кому вред наносить. Ну вот получились такие вот. Как пахнет. Вам не передать словами. Пахнет просто обалденно. И туда его. О, сейчас смолячки эти угорятся. Не смолячки, а кора со смолой. Я думаю, совсем будет замечательно. А лучше так проводить на природе с семьей возле костра, чем возле телевизора на диване. Так что, если у вас тоже смотрите, погода замечательная, есть свободная минутка, обязательно собирайтесь, берите всех своих и идите отдыхать на природу. Сейчас нарежем сало и будем жарить сало. Как они угорелись, видите, про что говорил? Аж зашипело все, зашкварчало, заколокотало. Какое пламя. Подождем, пока угорится, эта смола прогорит. И потом будем жарить, чтобы сало не закоптить об смолу. Вот момента, видите, положил буквально 2 жменьки такой вот подсочки смолистой от елки. И все, пожалуйста. Вот такой у нас сегодня лесной завтрак или обед, как можно назвать. Лучок, хлеб и сало. Сейчас пожарим сало с лучком. Кто любит колечками, кто так. И покушаем. Что может быть прекраснее? На свежем воздухе. Вокруг красота такая. Лес. Как оно классно жарится, да? Вот такая вот получилась красота. Все, поменьше видео, пацаны, налетайте, а то остынет. А я еще поджарю. Впереди нас ожидают праздники, это Рождество, Новый год, православное Рождество. Хотелось пожелать вам, чтобы Новый год принес вам только самое лучшее, о чем вы могли только думать и мечтать. Чтобы в Новом году все ваши мечты сбылись. Чтобы родные ваши, близкие и вы тоже не болели. Достатка вам, успеха во всем, везения, всего самого наилучшего в новом году. А все старое, негативное,
останется в году уходящем. Тем, кто копает хороших находок, побольше хороших находок, тем, кто охотится побольше хорошей добычи, грибникам, ягодам, ягодицам, ягодникам, всем хорошим людям, у которых есть какое-то увлечение, хобби, успехов в ваших хобби, коллекционерам хороших, достойных монет в коллекцию, домохозяйкам поменьше хлопот, родителям здоровья, еще раз здоровья. В общем, всего наилучшего вам, дорогие друзья. С наступающими вас праздниками, с Рождеством и Новым годом и Рождеством. Ну, мы сейчас, костер догорит, еще немножко в снежки поиграем с пацанами и пройдем, посмотрим кормушки, может, какие-то птицы прилетели на наш прикорм, и потихоньку будем выдвигаться. Не видать ни одной птицы. Вот и подошла наша сегодняшняя прогулка к своему концу. Прогревается машина. И поедем домой. Птицы так-то было слышно. Вроде где-то чирикали. А кормушкам вроде не прилетели. Может, нецелесообразно их вешать. Может, они все на зиму подбираются к жилищу человека и там обитают. Ладно, поживем, посмотрим. Через дня 3-4 придем, посмотрим кормушки. Будут ли у них семечки или нет. Ну, будет видно, если они будут питаться. Так что, если есть возможность, зимой обязательно, конечно, подкармливайте птиц. Я думаю, это лишним не будет. Здоровья вам и вашим близким, благополучия во всем. Все. Пока-пока.